Анамаріо криворізький поет та письменник, член Національної спілки журналістів України, редактор видання Кривий ріг на долонях у світ художнього слова прийшов через складні життєві випробування до критичних ситуацій, здебільшого призводили власні помилкові вчинки. Але все ж таки Олег зумів змінити свою долю на краще, віднайшов життєву рівновагу, радість буття та почав проявляти свій поетичний талант. Пане Олеже, коли ви вперше відчули потребу писати вірші? Я думаю, що кожен коли намагався написати хоча б пару строк, і були в мене теж якісь поползновения альмейські, коли особливо в наряді стоїш, там, треба чим ти займатися, сочиняєш, там перша любов, перші чувства, перше переживання. Це, це було так все. а вот э, ощутилась какая-то потребность пришла, и которая не уходит по сей день писать и выражать мысли, свои эмоции через стихи, через поэзию. Это где-то примерно 2000 год, и я познакомился с одним человеком, который сам пишет это все. И, во-первых, его судьба была сильно похожа на мою. И пообщавшись с ним, вот я сам к нему подошел, сказал, брат, друг, ты, как будто мою жизнь я вижу такая, ты ушел там где-то вперед меня, и мы с ним пообщались, и после этого буквально как-то резко все пришло. Могу назвать имя, это Валерий Короб, это известный в Киеве музыкант, и вообще такой общественный деятель, очень хороший человек, поэт, автор своих песен. И вот после общения с ним меня действительно просто, можно сказать, так прорвало. Меня пошли, у меня не было ни дня, чтобы я не писал стих. И даже один, это два, три рекорд был, 10 стихов за день. И ничего не мог с этим сделать. Писал днем и ночью, просыпался ночью, садился, записывал, потому что это просто было выше моих сил это терпеть. Было так. За год было за три года было написано около 700 стихов. Ну, то есть не все, конечно, они еще можно считать там какими-то качественными. Может быть, там, дай бог, если 10 из них хороших, и слава богу. Вот. Но это была просто такая лавина. Натхнение. Как оно до вас приходит? Спонтанно? Чи вы налаштовываетесь, когда пишете вирш? Это бывает по-разному. Бывает, приходит какая-то мысль, которую ты хочешь выразить. И ты садишься, и пытаешься ее донести до читателя, до слушателя. ты ищешь какие-то мысли формы, какие-то рифмы подбираешь. А иногда просто приходит, вот как говорится, накрывает. Накрывает, и оно с тебя льется, и ты иногда даже не понимаешь, что ты делаешь. Потом перечитываешь, и даже через дни и через годы перечитываешь этот текст и понимаешь, что это действительно не от тебя было. Вот. Особенно, когда ночью у тебя кто-то будет и говорится, не пиши, Это вообще удивительно. Вот. И, чтобы много про это не рассказать, у меня есть стих, который я очень люблю, давно написанный о том, как я пишу. У меня несколько таких стихов есть, но вот я могу один прочитать, если позволите. Называется «Небесная песня». Он послужил названием первому моему сборнику, этот стих тоже называется, который небесная песня. Читаю строки, те, что сам же написал, и удивленно, восхищенно улыбаюсь, понять хочу и все познать пытаюсь, за что такую милость я скал? Ведь это дар, неспосланный с небес, который, слава Богу, не отринул, но в благодарности благоговея принял, вложил всю душу в творческий процесс. Я вижу образы духовными очами, и сердце звуками омыто, как волной, как будто вечность говорит со мной, и свет я вижу темными ночами. Или порой, как ток пройдет по телу, и тянется рука сама писать, и в восхищении приходится признать, что я орудие в руках умелых. Но не ропщу за свой удел я, не найдетто. Напротив, радостно розіраю в небеса і, слыша серафімов голоса, храню в душе небесних песен ноти. У вашій першій збірці «Небесні пісні» за 2006 рік багато віршів духовної тематики. Ви віруча людина і намагаєтесь це відобразити в поетичних рядках? Так, да, я считаю себя Не знаю, право ли так сам себя называть, но я считаю себя достаточно верующим человеком на сегодняшний день. Я не с детства, я в принципе не из верующей семьи, как и некоторым, можно сказать, повезло, я считаю. Когда родители приучают детей с детства к, к просто каким-то правилам жизни через Библию, через духовность, вот. Я сам пришел к этому пути, меня жизнь, можно сказать, к этому привела. Жизненные какие-то проблемы, будем так говорить, которые, которые город наш Криворог иногда жертвенно забирают у людей какие-то, иногда лучшие годы. Вот. Но я не, тоже то, то, что мое, то мое, и отказываться ни от чего не собираюсь, и отрекаться, и наоборот считаю, что... Какие-то жизненные проблемы дали мне опыт какой-то, научили меня жизнь ценить и чувствовать не только свою, а чужую чью-то боль. Вот. И, конечно, самое главное, что это привело меня в Храм Божий, и я изменил полностью свою жизнь благодаря этому. Я сейчас очень ценю каждую секунду жизни своей, и самое главное, не только я, вся моя семья моя поддерживает, мы придерживаемся, выходим вместе в церковь, мы по утрам встаем, все, всей семьей молимся за благополучие не только своего, благополучие нашей страны, всех людей. У своїх віршах ви відкриваєте перед читачем найпотаємніші куточки своєї душі, свої переживання, мрії. Чи не боїтеся ви бути надто відвертим перед читачем? Так, да, звісно, коли відкриваєш душу, серце, в нього легко кинуть камінь, навіть плюнути. Але якщо не будеш відкриватися, тоді нічого взагалі не вийде. І И... тогда ты не сможешь принять то, что тебе хотят через тебя донести, может быть, ты не сможешь найти самое потаенное свое, которое действительно хочется донести людям. Вот. И опять же, если не будет искренности, то эти стихи будут просто мертвым словом. Вот, они не будут наполнены живой силой какой-то. Олег Пономарев, светлый лирик. який весь, весь час шукає себе, шукає себе в навколишньому світі, приглядається до своїх почуттів. Лірик такий широкий, аж я б назвав його сонячний, який любить простір. У нього це і проглядається у поезії багато сонця, багато неба, багато такого світлого. Значна частина ваших поезій присвячена мамі. Ви в неї просите пробачення, зізнаєтесь в любові. Наскільки для вас важливо саме в поетичній формі звертатися до рідної родини? Мами, наші мами, дорогі, любимі. Ми, може бути, особливо мужчини, особливо сонов'я, не завжди можемо виразити якими-то словами в повсякденній житті те, що ми відчуваємо. и то, что вы заслужили. Я тоже и расстраивал ее, мягко говоря, по жизни. Но слава Богу, что ко мне пришло сознание, что это человек, который дал тебе жизнь, который вырастил тебя, который не спал ночей. И слава Богу, что мама у меня еще жива, и дай Бог здоровья. И сейчас она заботится и обо мне, и любит меня и уже не только обо мне заботиться, а уже о моих детях, о своих внуках. Вот. И поэтому я очень ей благодарен за все, что она сделала в моей жизни, за то, что она просто есть. И, конечно, это дорожается в стихах. Я вам прочитаю, если позволите, стихотворение, посвященное моей маме, называется «Мамины ладони». Если в сердце льдинка, если я не я, мамина морщинка сохранит меня, дрогнет, как травинка, вдруг душа моя, мамина слезинка осветит меня. жизненные битвы снова брошусь я, мамины молитвы сберегут меня. Жизнь порою зыбка, буду падать я, мамина улыбка окрылит меня. Смерть меня не тронет. Пусть устану я, мамины ладони воскресят меня. Свои вещи вы так уж присвячиваете и дружине, и детям. Что для вас еруды родина в вашем разумении? Семья – это вообще самое дорогое, что у человека может быть. После Бога, конечно. Хорошо, особенно если есть взаимопонимание в семье есть поддержка. У меня, слава Богу, эта поддержка есть. У меня большая, прекрасная семья. Вот. Я люблю очень сильно свою жену. Мои дети, их четверо, старшая дочка учится сейчас уже в высшем учебном заведении. Зовут ее Дарья, ей 20 лет. После Дарьи у нас близнецы родились в 2003 году. Павел и Богдан, которые учатся в школе, которые музыке обучаются, в народном коллективе танцуют. Вот. И вот буквально год и четыре месяца назад у нас родился еще один паренек, которого зовут Аристарх, который нас всех теперь радует и, можно сказать, главенствует над нами. Есть даже их, их всех очень сильно люблю. И, и выражаю это о своих стихах также. Написано много стихов о жене. Ну как много? Тут много нельзя сказать, много о них не бывает. Вот. Много написаны стихи и жене посвящал я, и дочке, и сыновьям. Я прочитаю стих, который написал Наталье своей жене. Он называется Рядом с тобой. Рядом с тобой нелегко спокойно тихо, уютно и так безмятежно. Искренне вечной любви ты достойна. Лик твой прекрасный, целую я нежно. Лик поцелую, милые руки, шелки прозрачном губы утонут. И в теорему любовной науки брошусь, как сказочно призрачный омут. Соединюсь воедино с блаженством от волшебства твоего, улетая и умирая на ложе небесном, рядом с тобой я опять воскресаю. Не залишает вас байдужим из природному природньому Вот Про що свідчат ваши поры року? Стихи э, о природе, о каких-то природных явлениях. У меня занимают целую рубрику Времена года. Я очень люблю природу. Вдохновение от нее получаю. Вот. И у меня, в принципе, написаны стихи о каждом месяце года, о каждой, ну даже не по одному стиху, там на разные месяца. Но больше всех я люблю осень. Я сам осенний октябрьский, и написано, наверное, больше всего стихов у меня про осень. Ну и вдохновение больше всего я черпаю из осени. Вот это вот умиротворение, вот эта полнота и это вот такие краски буйные эти запахи это просто настолько мне близко, настолько меня вдохновляет, что я всегда я всегда очень сильно жду, я жду осень, я предвкушаю, когда она придет, особенно когда она не слякотная какая-то, а золотая такая, пусть даже немного дождливая, но ну, она всегда для меня красивая осень. До вашей особой поэтической сборки, сказал редактор 2013 года, вошли не только поэзии, а и проза, в частности, философские разумы и рассказы. Да, стихи пишем, не останавливаемся, но так как я работаю в газете, занимаюсь журналистикой, поэтому я пишу, в принципе, и, и прозу, статьи, публицистика, копирайтеры, там все такое. И у меня в газете я как редактор газеты создал такую, придумал свою рубрику, которая называется «Сказал редактор». И это как моя трибуна была всегда, где я какие-то просто иронично, иногда юмористично, философские эссе доносил читателю. Опять же, это все мои мысли, это взятые чисто, может быть, извне, но пропущенные через себя и выданные на гора. Но их потом скопилось столько, что я решил их объединить и издать отдельным изданием. То есть вот сказал редактор сборник мой, вышедший в 2013 году, он именно включает в себя какие-то свежие стихи, там не видевшие еще публикации И вот, вот, вот эти вот мои мысли прозаические. В конце книги есть рассказ художественный. Можно сказать, это проба пера. Называется он "Сон в руку". Это произведение я написал после того, как я увидел его во сне. Всю эту историю я не придумал, она мне приснилась. Я как смог ее просто передал. И судить читателя, насколько мне удалось это. Когда выходит ваша сбирка в свит, что вы чувствуете как автор? Это всегда приятно, потому что э, перед тем, как она выйдет, было э, нужно, нужно чего сделать. То есть этому предшествует какой-то большой процесс. И мыслительный, и технический, и в наше время, я думаю, это во все времена, то есть за что-то это печатается, то есть финансовый какой-то там вопрос всегда существует. Вот. Ну, а вообще, ну, сборники, они включают мои стихи. А мои стихи, это, можно сказать, это духовные дети мои, которые, в отличие от настоящих моих детей, они уже мне как бы не принадлежат. Если своих детей я могу еще что-то корректировать, них подправить, то стихи я, в принципе, не редактирую через время. Вот они какие родились у меня практически. То, что сразу пришла какая-то редакция, там, переделка. Если я уже все его издал, он уже мне не принадлежит. Он живет своей жизнью. Вот, и я, можно сказать, со стороны наблюдаю. И и Где-нибудь на встречах, там, когда читаю, там, или где-то звучат мои стихи. И и я смотрю, как они, как люди реагируют на них. Насколько для вас я важливым спілкування? Очень важно. Знать, что люди думают о твоих стихах, потому что мы выражаем свои мысли, нам, конечно, интересно, что о них скажут люди. Очень плохо, когда человек пишет только в стол, как говорится, и у него просто нет возможности такой донести. У меня, по счастью, есть такая возможность и через сборники через газету свою я мог доносить свои стихи. Он также приглашает на творческие встречи. Кроме того, что была презентация сборника, например, в моего выставочном зале в нашем городском, где много людей пришло, слушали стихи, там тоже выражали какие-то свои там мысли, то есть -то говорили обо мне. Спасибо, что в основном хорошие. Вот. И приглашают сейчас в основном на встречи с детьми в школы. Творческие такие встречи, где мы общаемся, где читаем свои стихи. И если я хотя бы одному маленькому человечку помог в жизни чем-то своими стихами, ответил на какой-то его важный жизненный вопрос, то это уже, значит, не зря я это все делаю. В каких виданиях о ваши вещи? Где их можно найти, почитать? Первый раз мои стихи были напечатаны практически одновременно в Альбанах и Саксагань, это в начале 2000-х годов, и в женской газете, тогда еще выходившей. Потом в разных изданиях печатался, печатал я у себя в газете, когда есть возможность напечатать себя, почему не, не воспользоваться. Вот. И я через свою газету доносил читателям, показывал, потом тоже слушал их мнение, потому что очень важно тоже себе какие-то ответы, там. то есть правильно ли ты движешься, куда ты идешь. Из свежего, вот я могу показать, альбанасок Сагань вышел первый номер в этом году 2016. -м. И здесь достаточно... Много моих стихов, я считаю, напечатали. Спасибо им за это. Андрей Дюка давно мне обещал, что напечатает, и вот наконец это свершилось. Поэтому я считаю это большая честь для меня напечататься в, в принципе лучшем литературно-художественном издании нашего города. Олеже, ви є активним учасником мистецьких акцій в місті. Наскільки для вас є важливим приймати участь саме в таких заходах? Я человек на говорити, достаточно общественно. Я всегда был активним. То есть какая іскра внутри мене ніколи не дає, там где-то говорити, медленно жить. Всегда хочется бути активним. Вот и так как я журналист, я много принимаю участие в журналистских акциях, э, может быть э, и больше нужно было бы, ну поднимать именно там семья, какое-то творчество, но когда э, наши журналисты киеворские собираются там на какой то э, пробежка, там марафон и, и, или даже выезд на турбазу или садим деревья. Всі стараюсь прийняти участие, не остаться в стороні, тому що, вперше, це все хороше діло, які спешить спішити робити. Щодо участі у таких загальноміських журналістських акціях, до, до яких залучаю і я його, то це передусім о зеленому і порядкуємо рідне криворіжжя. Він майже постійний учасник е, роботи оцих наших журналістських і Криворіжжя теж виїздів на місця знакові. Це і Добова балка, це і весавітерни, це і могила баба. Тобто він, навіть почувши десь, що така акція є, приїздить і теж працює з усіма. Це дуже добре. Також запам'яталася мені його участь у акції червоного гірника, зробимо під'їзд світлим і затишним. Він, коли вже практично сам зробив свій під'їзд світлим і затишним, і це було у холодні такі грудневі січневі дні, зробивши. Потім зателефонував мені і говорить, а я можу взяти участь у такій акції. Ну, звісно ж, коли такий красивий, чудовий розмальований під'їзд, він зробив причому своїми дітками, то він і став одним із переможців цієї акції. Могу одне мероприятие, которое проходило зовсім недавно, це многожанровий фестиваль іскусств під названням «Лодочна станція. Я некоторое отношение к нему имею, потому что в тандеме с Бардом Лазаревым Криворожским Александром Ивановичем мы создали песню, музыка его, слова мои, которая так и называется «Лодочная станция». Вот. И этот фестиваль проходил в парке как раз вот на лодочной станции. Надеемся, что у него будущее будет большое. И наша песня совместная звучала там как и. К тому же мне выпала честь находиться среди членов жюри. Олежа, так вы еще пишете песни, где их можно почути? Их можно услышать в первую очередь на нашем городском радио «Город ФМ. Они практически каждый день звучат. Это те песни, которые были написаны одним ки киевским исполнителем, Владко Калашин его зовут. И вот э, ребята из да, нашего Кривовского радио УРДФМ, они отобрали, не все, конечно, там, которые у меня есть, отобрали какие-то песни, которые понравились, и они практически каждый день их в эфире не звучат диск я не выпускаю пока еще. Выпускают другие люди. Вот наши Криворожские барды, Геннадий Гребенюк, Лилия и Сергей Панасенко, Александр Лазарев Криворожский. И еще там некоторые люди, они исполняют песни на мои стихи. Олежа, вы плануете далее реализовать себя в песнях? Конечно, как же останавливаться, тем более, что э, у меня есть такая цель, писать для нашей эстрады украинской, ну там как пойдет дальше, но ну, в первую очередь для нашей украинской эстрады писать и не, не буду сейчас открывать все карты, все секреты, но появился, появилась возможность выход именно вот уже там какой-то высший эшелон такой эстрадный. И некоторые песни уже созданы, но еще много мне работать надо на свое имя, пока оно может быть зазвучит. Но я думаю, что это все впереди. Главное трудиться и стараться. Чего еще на майбутнем очековать от вас в Чем будете удивлевать? Конечно, я не собираюсь останавливаться в своем творчестве, что касается стихов, песенных текстов и многого другого. Но вот как, что касается журналистики, в свое время у меня накопилось много интересных интервью с нашими горожанами. И я решил объединить их в одну книгу. Сейчас я работаю над этим проектом достаточно плотно. Для чего он? Для того, чтобы была книга в городе о наших людях. Она будет иметь, во-первых, музейную ценность, потому что это история нашего города в наших людях. И там будет несколько десятков интервью с интересными, известными достаточно людьми нашего города, которые добились чего-то в жизни, имея обычный криворожский старт. Для чего это все? Я хочу, чтобы эта книга была подарена всем учебным заведениям города, и наши дети, наше подрастающее поколение, они, изучая эти биографии, имели для себя какие-то жизненные ориентиры, которых сегодня достаточно мало в нашей жизни. Но каждое интервью, каждая судьба, каждая история, рассказанная в этой книге, а там у нас и врачи, и учителя, и спортсмены, и работники искусства, и религиозные деятели, и артисты, и бизнесмены, и политики. Вот самое главное, что там все достойные люди с интересными судьбами и которые живут до сих пор среди нас, с которыми можно прийти и пообщаться. Самое главное, что все эти люди добились чого то благодаря трудолюбію, благодаря упорству, для, благодаря э, лучшим качеством человеческим. Тож чекатимемо на нові поетичні та прозові твори Олега Пономарьова. Сподіваємось, ім'я талановитого криворіжця дедалі гучніше звучатиме на вустах поціновувачів слова.